Пока в виду Америку, Європу не испугаются по-настоящему отримати все у себя, почувствовать это на своїй шкурі, они не остановятся. Нічого незвичного, просто кубка брехливих пропагандистів знову зібралася в московській студії, щоб з'ясувати, чому ми та наші західні партнери. Не здалися путіну після запуску його арешника. Нагадаю, цю балістичну ракету окупанти на минулому тижні вперше випустили по Україні, і бункерний схоже дуже розраховував на те, що це налякає весь світ. Почому без запасі? тому, що средств противодействия такому оружию на сьогоднішній день не существует Але не так сталося, як би хотів Путін та його посіпаки. Тож вже на цьому тижні кремлівські блазні почали змінювати свою риторику. І зараз про все розповім детальніше. Отже, головна буброїдка федерації по сумісництву, ще й рупор Путіна, заявила, що росіянам не вдалося цією ракетою налякати всіх. А отже, треба завдавати нових ударів, і не тільки до речі, по Україні. Ну я знаю, що це кончиться. в каком-то виде ракетным ультиматумом. Опять-таки, я и сейчас не знаю, это уже есть тот самый ракетный ультиматум, после которого они дадут заднюю, или придется перепоказать. Пока они, я имею в виду Америку, Европу, не испугаются по-настоящему получить это все у себя, почувствовать это на своей шкуре, они не остановятся. Почему они не остановятся? Потому что У них не причин останавливаться. А так тут Сіменянша наче у воду дивилася. Боже правда, поки Російська Федерація продовжує вбивати українців і тероризувати інших, дуже б хотілося, щоб світ дійсно не зупинявся і продовжував підтримувати Україну. Тим часом рупери бункерного, які ще знаєте на минулому тижні кричали, що ніяких перемовин бути навіть не може. Сьогодні вже заговорили ось так. В тамбульских соглашениях есть один пункт, который я знаю, точно там есть пункт о нейтралитете Украины. Собственно, от этого им нужно плясать. И президент здесь совершенно вправе. Он сказал: а мы кладем это на стол, это база. Пункт о нейтралитете Украины. А дальше мы его разворачиваем. Но если мы говорим, что Западу никто не верит, вы это говорите сегодня. То, что нас заставляет верить Западу, который единственный может Запад, прогарантировать Запад это. здесь попал в собственную ловушку. Он сказал, он ретранслирует это много раз. Он говорит о том, что судьба Украины не должна решаться без Украины. Да. Да, говорим мы. Так что, Запад, до свидания. Мы будем это решать с Украиной. Вы понимаете, на что я намекаю? Я понимаю. Но при этом мы говорим, что Зеленский уже нелегитимен, Рада уже нелегитимна. вот именно. В какой-то момент... Какой-то момент. Мы действительно это будем делать между нашими двумя славянскими народами. Без Запада. И это единственный способ достичь мира в этом регионе. Если будет Запад, мира не будет. Угу. Будет Минск Трик и так далее. И все такое. А, да, Нам хотел... нужно добиться того, чтобы сейчас э, э, сменилась власть. І з цією власню можна буде розговорювати. Ой, а що власне сталося? Куди ж поділася ось це про що з Україною говорити? Її треба лише бомбити. Ну ви ж пам'ятаєте, скільки разів у своїх брехливих ефірах вони закликали перетворити на попіл Україну та й не тільки нашу країну. А тепер буквально один поперед одного вони волають про нелегітимність українського президента і намагаються переконати в цьому інших цинічно стверджуючи, що готові до перемовин, але з іншою владою. Ба більше один із рупорів Путіна, той що пропагандист Міхеєв, раптом зізнався в тому, що Росія насправді не може досягнути бажаних результатів, бо увага, Україну підтримують країни. Проте, каких Кремль не имеет шансов, и даже твин поскелев, бо в России что он таких сильных партнеров. 50 с лишним наиболее развитых стран мира, кстати, да, вот опять же у меня есть, так сказать, претензии там к нашей стратегии, тактики, там вопросы, да, и иногда мне кажется, там, что это делать не так, это не так понятно, что это мое, так сказать, субъективное мнение, вот, но тем не менее, как бы, да, вопрос есть, но здесь надо признать и тот факт, слушайте, более 50 стран мира во главе с США. Объединились для оказания помощи Украине. А Россия фактически одна. Вот при всех наших, так сказать, проблемах, недостатках и, и всем остальном сказать, что нас там кто-то поддерживает, это было бы большим привлечением, потому что на самом деле никто не поддерживает. Мы говорим, там, условно говоря, там, Китай там, или еще кто-нибудь, да. А что они, они никак не поддерживают. Они просто продают нам значит, по завышенным ценам, как бы, да, ту то, то или иную продукцию, которую мы там не можем купить где-то еще. Поэтому говорить о том, что нас кто-то там поддерживает. Помощь и поддержка – это когда вам ее оказывают бескорыстно. А когда вам что-то продают, как бы, ну, это, это по большому счету торговля называется, бизнес. Хотя ясно, что есть там определенное понимание по ряду вопросов, они могли бы действовать жестче. Вот, но, тем не менее, да, более чем 50, 50 самых богатых и самых так сказать, развитых стран мира оказывают поддержку Украине. Алеп. Буквально вже за кілька хвилин Міхеєв зрозумів, що бовкнув зайвого і повернувся до методички Кремля. Тобто, вже традиційних традиційних для московських студій закликів ще більше бити по критичній інфраструктурі України. Як по мене, так то всю інфраструктуру надо валити, і причому треба було валити її з самого начала, плевать на те, що там критичне, критичне, не критическая, тому що в противному випадку ніхто нічого розуміти не буде. Ну і опять же вот вчора, в частности, там вот Владимир Соловьеву там на вечір я говорив. Простая вещь, мы меняем свою доктрину, хотим, чтобы нас услышали, да, даже иногда заверяем в нашей готовности, в случае чего ядерный удар нанести по странам НАТО, но мы хотим, чтобы нам поверили, что мы можем нанести удар по странам НАТО, а на Украине до сих пор огромное количество, ну, просто напрашивающихся так сказать, под удар инфраструктуры и объектов, да, остаются целыми. Ну как вам поверит? Если вот вы на Украине, то, так сказать, это не делаете. И в этом смысле логика западников очень простая, так сказать. Да, Россия нас пугает ядерными ударами, но смотрите, они даже на Украине, как бы, да, это самое, Зеленскому разрешают, его окружение разрешают спокойно там ходить, гулять, значит, эти самые мосты, дороги, плотины как бы остаются целыми, электростанции там атомные они не трогают и так далее, и так далее. Ну, понятно, что они блефуют. Мне кажется, вот этот вот диссонанс, он совершенно очевиден, и мне кажется, нашему руководству надо совершенно четко понять, что мы там меняем доктрины, значит, сдвигаем брови, говорим, что мы как бы это самое можем даже и по странам НАТО. Вот. А вот она здесь, вот, вот она фактически поле боя, как бы, да, и почему-то есть какие-то неприкасаемые как бы, места, которые даже с точки зрения военной классики объяснить невозможно. Потому что военная классика, опять же, там, я не считаю себя там, никаким военным экспертом, но слушайте, для этого на особым экспертом не надо быть. Мосты, дороги, коммуникации, ну все, ну это, это любую войну возьмите, любую, так сказать, почитайте, любую почитайте, так сказать, литературу На цю тему. Інфраструктура, мости, дороги, э, комунікації і все остальне. Вот как бы, да, э, э, Звісно, не обійшлося і без погроз вищому військовому керівництву України. Бо у пропагандистів дуже підгорає через те, що кривава рука бункерного досі не може до них дотягнутися. Перше, второе, якби как бы, да, воєнно-політичне руководство противника. тоже ходят, гуляют и разъезжают, так сказать, дают интервью, там, то все опять, десятое. Это непонятно. Но даже с, практической точки зрения, там, понятно, непонятно, это другой вопрос. С практической точки зрения, когда вот это все видят на Западе, они говорят, да это все вот эти вот угрозы России по поводу ядерных ударов, это все блеф. Вот этот диссонанс, как бы, мне кажется, стоит проанализировать, как минимум. До слова, анализовать кремлевские шоу. Дуже люблять особливо їм рва дах, коли з'являються новини про підтримку України. Бо вони і так не можуть змиритися з тим, що на нашій стороні майже весь цивілізований світ. А тут ще й знову сюрприз для них неприємний. Бо адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена попросила Конгрес скасувати майже 5 мільярдів доларів боргу Україні. Я просто нагадаю: у квітні конгрес ухвалив закон про виділення Україні 61 мільярда доларів, із них майже 10 мільярдів як позика. Проте у Байдена є право списати 50% суми. Тож на болотах знову істерика. Ну продовжають вірити в Зеленського в адміністрації Байдена. Ще один шаг. Жест доброй воли, что называется, хотя, не знаю, помощь киевскому режиму. Можно ли каким-то добрым делом называть, конечно же, нет. Тем не менее, Байден намерен списать Украине долг более чем в 4,5 миллиарда рублей. Это был кредит. Долларов. О, прошу прощения, да, долларов, конечно же. Это был кредит, кредит примерно на 10 миллиардов, вот примерно половина списывается в Сенате. По пробовали заблокировать списание этого кредита, сказали, ну, сейчас Трамп придет, он вообще за все, чтобы долги возвращать. Нет, Байден настаивает. Ну, вот у Байден еще, значит, один такой жест доброй воли. Вообще в Вашингтоне какой-то хаос царит. Байден, похоже, вообще уже не понимает, что происходит. Поэтому, когда у нас говорят, Байден одобрил, Байден сказал, вообще непонятно, Байден ли это одобрил. И Байден ли это сказал? И вообще а сказал ли он хоть что-нибудь? И вообще способен ли он что-то говорить? И кто на самом деле принимает решения? Потому что все отмораживаются по большому счету. Где вице-президент Харрис вообще пропал? Все отмораживаются. Год. Смотрите, Байден никакого заявления по ракетам сам не делал, Харрис по ракетам не делал, сказать, да? Даже пресс-секретарь не делает никаких этих самых заявлений. Вот. Есть впечатление, что на самом деле, так сказать, эти, эти решения принимаются вообще непонятно кем. Це просто ці бовдури, які кажуть, що Трамп може заблокувати це рішення, вочевидь, не знають, що навпаки, ще 5 мільярдів доларів боргу Трамп може і сам списати. Тобто іншу половину боргу зможе списати вже січня 2026 року наступний президент США Дональд Трамп. Але не будемо забігати наперед. Бо й, з приміром в путінській армії чим далі тим більше скандалів і проблем і без цього і приховувати їх стає все важче. Як вам я бачила, як в больницях ранених больних людей з костелями, з тросточками, з раненнями намагалися відправити опять в зону СВО. Когда я подошла к хирургу и спросила, почему категория В, Г у вас плавно переходит в категорию А, он э, пошелестел бумажками на столе и, так знаете, равнодушно сказал, а у меня распоряжение. Ну, все понятно. Вот, вот как это все назвать? То есть ты ранен, ты больной, все равно иди, потому что воевать больше, мы призывать больше не будем. Опять-таки, и в военкомате, и в больнице, и э, где-то в других организациях, у наших силовиков. Я спрашиваю, а почему вы не идете туда? 6 миллионов силовиков находятся здесь. И вот я э, в своей электронной книге спрашиваю силовики, ну если вы такие вот смелые, да, справедливые, что вы воюете с женщинами, почему бы вам вот, не выполнить эту миссию и не пойти в зону СВО? Вы же там больше пригодитесь, правильно? Або, ось и еще, свет же бачати правду, в яку, до речи, пропаганда Кремля намагается приховати, але не вдається. Ну, отправляют нас уже, да. Начнем с того, что, во-первых, без нормальной квалифицированной подготовки, хоть она у нас и, так скажем, была, но ее было мало, да, инструкторов Нет, также было. Ну, практически не было, да. Два-три дня? дня инструктор занимался нами и потом все, занимались самообучением. Стреляли за весь месяц чуть больше, раз пять-шесть боевыми патронами. По три, по четыре рожка. А все остальные разы у нас были звуковые эффекты по типу рата та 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 та-та-та, пах-пах-пах, убил, убит, убит, убит. В Обскове полная и полный И извиняюсь. Подготовка за... там... нулевая, ребят. Подготовки было ноль. То есть то, что там пишут в интернете, Ориентиров... ориентировка на по картам. Я карты вообще не видел, он тоже не видел. Нет, Ты не видел? Не Я видел. не видел. У нас есть люди, которые вообще, в принципе, за все это время не стреляли ни разу, их отправляют. А они контрактники. И не контрактники. А они контрактники. Плюс э, метание гранат. Я гранаты от слова совсем не видел. Я еще пришел сюда, я такой, ну вот, сейчас будет ориентирование по картам, гран... э, этот, метание гранат, эвки, не эвки, вообще без разницы. Нету ничего. Как и те, что оккупанты – мародеры наивысшего уровня. там, где руины, Вони все одно знаходять, що вкрасти Кафешечка яка то була. А торговий центр, торговий центр йолочки. треба надо викопить вознесення посадити. Блін, тут немає. Але на жаль, попри все це, вони продовжують нас атакувати своїми шахедами та ракетами. Тому прошу, давайте підтримувати Збройні Сили України і допомагати їм вибивати цю. Нечисть з нашої рідної землі, і нагадую, підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. А з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.